А, вчера приезжали Троккенбауэр, повешали на Хальтер. Как это офигенно выглядит. Эти два я вешаю. А это какое-то инженерное решение. Тяжело быть идиотом, зато весело. Не одними стройками будем едины. Вот меняем диск на вакуумируемом вот таком. Ну, уже поменял, уже работает все. Новое здание. Каждый день что-то новое. Вот на вот таком бреце Лехани лаufбанд надо было поменять. Потому что старый вот здесь поизносился.